Слава Украине, прежде от Павловского союзники кандидата президента Соединенных Штатов Америки от демократов Камалы Арис. размещает сейчас в ключевых штатах рекламу в поддержку Украины. В поддержку, точнее, ну не в поддержку Украины, скажем так, в поддержку позиции Камалы Арис в отношении Украины. Правильно, вот так вот правильно я буду сказать. И с критикой президента, бывшего президента Трампа. Хотя, по-моему, там у них термин «бивший» не катит Он таки считается президентом до сих пор Просто 45-м, да? Э, да С критикой бывшего президента, скажем так, Трампа По отношению к Украине По отношению э, к, его, к, по, по, э, к его, скажем так, позиции по поддержке Украины Точнее, по позиции по неподдержке Украины Просто по э, позиции Трампа в том плане, что он решил насколько говорит, по крайней мере, его официальный вице-президент, просто выкрутить руки Украине и полностью пойти на путинские условия. Вот. Очень интересная реклама, которая, кстати, вот я посмотрел, кстати, рекламу сейчас размещу в описании к данному ролику, ссылочку на нее, я посмотрел эту рекламу, это умная реклама в том плане, что... Знаете, они начали очень правильно, с 1240 года, когда Орда напала на Русь. Помните? Я всегда с этого начинаю. Когда вот этот момент э, войны Руси с Ордой, то есть Россия нынешняя, со всем этим ворованным названием, со всем этим ворованным бэкграундом, с этой всей мерзостью, это э, ошметок отрыжка Орды, и Украина это Русь. И вот э, интересно, в этой рекламе тоже есть такой отсыл к... 1240 году, когда орды пришли из Азии и уничтожили Русь. Позже вот. эти орды стали в Москве, позже они переименовались в Россию. Вот. Ну, по сути, остались отрыжкой Орды. И вот интересно, что эта реклама она полностью э -э, как бы, от, имеет отсыл к этим временам. Это, это замечательно с моей точки зрения. И, и дальше позиция Камалы гаррис и позиция Дональда Трампа. Ну я так понимаю, что Трамписты в этом плане не останутся в накладе. Я думаю, что они выпустят. А, да, еще да. И очень важный момент. Я кстати его забыл. Надо о нем вспоминать, что это реклама в ключевых штатах. Что является ключевым штатом? Это штат, который может хельнуться как в ту сторону, так и в ту. Да? Но ты можешь в Техасе любую рекламу ставить от кого угодно. Они все равно проголосуют за республиканцев. Ты можешь я не знаю в этом в штате Вашингтон или там в Калифорнии, хоть на уши стать, они все равно проголосуют правильно за демократов. Ну это традиционные штаты. А есть штаты, которые колеблются, и вот это они являются, собственно говоря, ключевыми, потому что от их э, решения зависит, кто будет президентом. Да, так вот я ожидаю, конечно же, ответа со стороны трампистов и с моей точки зрения это будет ответ такого плана, это будет э, реклама Трампа поддержку Путина, как он поддерживает Путина, как он стоит за него горой, и Ким Чен Ина, потому что у него уж два хороших two good guys, да, он всегда говорит, это, вот, скажите мне, это Путин, с которым у него отличные отношения, и хороший второй парень, это Ким Чен Ин, с которым у него тоже замечательные отношения, так что я думаю, что вот трампистам необходимо выставить обязательно в противовес рекламе Камалы Харис э, в поддержку Украины. Вот ему нужно обязательно выставить рекламу в поддержку Путина и Ким Чен Ына. Я думаю, что трамписты оценят, полюбят и обязательно проголосуют.